Ну вот неделя прошла. Как тебе вообще? Ты, я так понимаю, первый раз в палаточном в палатке тоже. И вообще такой опыт физического труда, палаточной жизни и такой, ну, достаточно тяжелой физической работы. Как тебе вообще? Я в восторге. Самое подходящее слово здесь я в захвате. Вот украинское, оно просто описывает все. Я вот могу сказать, что для меня это было, наверное, 7 дней счастья, потому что я не ставила, я не ожидала ничего от этого. Ну, то есть у меня была цель, я понимала, зачем я сюда еду в первую очередь. Ну, и были второстепенные какие-то желания, понимания, что, я, что бы я хотела приобрести. Вот. И ни одно мое ожидание по поводу, по поводу того, что здесь будет, потому что я надеялась на худшие условия, на... Работу, я думала, это будет гораздо тяжелее. Потому что реставрация замка, я думаю, мы там что-то будем нереальное делать сложно. Вот. Это тоже было сложно, конечно, но я себе нарисовала картину гораздо ужаснее. Вот. Почему это 7 дней счастья? Потому что такое количество людей 45 человек, и все настолько как-то вот мыслят в одном русле, и это так удивительно в наше время сейчас, когда ты сидишь дома и думаешь, что вот куда катится этот мир, что происходит, все сошли с ума, никто, никто ничего не делает, все только думают о себе и не, не пытаются что-то изменить, только говорят, как все плохо. И ты думаешь, что ты один вот вот так вот считаю, что все зависит от тебя. То есть начни с себя, и ты можешь изменить этот мир. И когда ты встречаешь 45 человек, которые точно так же думают, это, это просто нереально вдохновляет. И ты понимаешь, что ты далеко не одинок. Очень много таких людей, которые пытаются в, миру, в меру своих возможностей внести какой-то хотя бы минимальный вклад. В данном случае это в развитие, восстановление, в, в реконструкцию замка. То есть сделать что-то, что останется после нас. И будет, будет какая-то память. Для меня кажется, это очень важно для каждого человека. Угу. А вот ты сказала, что тебя вдохновляли участники. А что конкретно тебя вдохновляло в участниках? что ты в них видел? Вдохновляла. Да все вдохновляло. Отношение каждого человека к тому, что он делает. То есть для кого-то это была сложная работа, для кого-то менее сложно. Но все пытались, все друг другу помогали, все настолько были солидарны. И это так удивительно просто. Когда сред... Если бы это были знакомые люди, тогда это более-менее понятно. Но здесь абсолютно для меня я никого не знала, ну там несколько человек. И такое отношение, все, все пытаются чем-то помочь, узнать, как у тебя дела, поговорить. То есть это безумно вдохновляло. Конечно же, вдохновляли наши вечера. Потому что после них ты вроде бы и устал за день, но после такого проведения вечера тебе хочется утром вставать и бежать дальше работать. И вот сегодня мы поработали, сделали меньше, не меньше, было легче, чем вчера. И вот прям едешь домой, и кажется, что мы что-то не доделали. Еще куча сил и энергии, нужно бежать, продолжать. Вот, поэтому очень хочется приехать еще раз, еще не один раз. И сделать, помочь в меру своих возможностей. А что сама в себе ты, может быть, открыла для себя? Какие грани, может быть, ты открыла? грани. Ой, самая важная грань это я могу вставать рано утром, ребята. Да, если понимать зачем, конкретно если есть цель, это все реально и возможно, и спать по 4 часа, и при этом дальше что-то в течение дня делать, да, и ложиться опять так же поздно. Это все возможно, если есть понимание зачем и почему ты это делаешь. Следующая грань. Я поняла, что возможно готовить на костре еду очень вкусную, полезную. Можно жить так не только неделю, можно дольше жить. То есть это удивительно. Жизнь на природе вообще в палатке это, ⁇ это, это реально, это несложно. А какие цели ты ставила перед собой, перед тем, как приехать? ну, цель была... Я, конечно, да, смутно понимала, зачем я еду. Вот одна цель была ясна 100%. Это вот хотелось что-то сделать доброе. Вот, вот не знаю, что-нибудь. И так здорово, что я пошла в школу философии, что они проводят такие акции. Я думаю, каждый человек, кого-то это очень глубоко, но все же есть, у кого-то немножечко где-то выше находится, но все расположены к тому, чтобы делать что-то безвозмездно, просто так альтруизм, да, не ожидая ничего взамен, не думая, что это там плюсик к или еще что-либо. Вот просто я хочу сделать. Вот. И было такое желание давно, ну но... Вот лично я, я не знала, как его реализовать. Я не знала, куда бежать, кому попросить. Там, если нужно, бабушке помочь, я помогу, да, там какие-то деньги, ну, там такое минимальное, да. А вот хотелось что-то больше. Вот я реально долго искала какую-то организацию, да, которая бы занималась чем-либо, где я могу быть полезной. Вот и я рада, что я могу теперь совместить философию и плюс еще вот такой вот вклад реконструкции замков и просто добро ну, последний вопрос а какие советы может быть ты хотела бы дать людям которые в следующем году поедут <свят> <свят> они же тоже будут бояться <свят> это как я это я могу да, показать ты... свою маечку <свят> вот, <свят> и сказать здесь вот написано мне больше нечего носить это <свят> действительно правда так что что я могу посоветовать? Первое, берите нужную одежду, вот, разнообразную, теплую. И, конечно, не бойтесь, это здесь абсолютно нет ничего страшного, если останавливать кого-то боязнь жить на природе неделю в палатке, то вот я, вот для меня это было немножечко такой, меня смущал этот фактор. Меня не смущала работа, потому что я понимала, что там все реально. Но вот жить в палатке с какими-то незнакомыми людьми, это было немножечко как-то непонятно абсолютно <laughs> немножечко совсем вот поэтому я всем хочу посоветовать не бояться ехать пробовать и пытаться что-либо изменить в этом мире